Почему у нас все-таки такое большое внимание выборам именно президента? Насколько я понимаю, у нас действует сейчас Конституция, по которой президента, ну если не формальный, то ограниченные полномочия. Они ограничены эти полномочия, но в то же время есть вопрос легитимизации, полной легитимизации власти. Сегодня есть единственный легитимный орган, это Верховная Рада. Вот. Что касается исполнительной власти, как раз именно исполнительная власть ставится в, под знак э, вопроса. Вот. И относительно э, исполнительной власти существуют некие сомнения. Э, Кабинет министров у нас сформирован не совсем легитимно, потому как у нас фактически отсутствует коалиции. У нас много говорят о коалиции, коалиции у нас реально нет. И, кстати, это повод для распуска парламента, потому что у нас более 60 дней нет уже э, коалиции. Вот. Что касается э, президента, он тоже, предыдущий президент, был отправлен в отставку нелегитимно. Соответственно, здесь речь идет о том, чтобы прервать цепь вот этих нелегитимностей, которые мы наблюдаем, потому что у нас началось все с нелегитимного отстранения от власти Януковича, нелегитимного прихода к власти нынешнего кабинета министров. И продолжается это все до нелегитимного референдума на Востоке, нелегитимных референдумов на Востоке и так далее. То есть мы видим целый парад нелегитимности, попрания законодательных основ. И именно поэтому говорят сегодня о необходимости выйти за этот порочный круг, продемонстрировать хоть один, одно какое-то действие, которое бы лежало в законной плоскости. Страна фактически находится в состоянии гражданской войны. Фактически, да. Можно ли признать легитимными выборы, происшедшие в таких условиях? Были примеры проведения выборов в аналогичных условиях. И они не единожды проходили. Мы видели, как проходили выборы в аналогичных условиях на Ближнем Востоке. Мы видели, как проходили выборы в... Аналогичных условиях, кстати, в 70-х годах в Великобритании, когда Великобритания была фактически в состоянии войны с Ольстером и с Северной Ирландией. То есть мировой опыт существует. Мексика, которая постоянно лихорадит и которая постоянно находится в состоянии войны с Южными Штатами, с Чиапасом и прочими. Вот. Там тоже проходят постоянно выборы, которые признаются легитимным вопрос относительно процедуры, относительно явки, относительно э, того, как будут проведены эти выборы, будут они проведены честно и транспарентно. И что скажут, скажут мировые наблюдатели? Именно такие серьезные организации, как НМ, СИСМ, Миссия ОБСЕ и другие.